Обсудим ситуацию с платежами за отопление. Прямо сейчас в программе интервью в эфире главного телеканала Республики. Сегодня с нами Николай Хорошилов, председатель Комитета Государственного собрания по жилищной политике и инфраструктурному развитию, а также руководитель рабочей группы по изучению ситуации, сложившейся в сфере ЖКХ в части начисления платы гражданам за потребляемые ресурсы. Николай Анатольевич, здравствуйте. Добрый день. Спасибо большое, что вы пришли к нам в программу. В декабре жители Башкортостана стали получать эти платежки, которые их возмутили. Да? Вот каким выводом сегодня пришла рабочая группа Госсобрания, которую вы руководите? Какие основные причины роста платежей? Да, рабочая группа создана распоряжением председателя Госсобрания Константином Борисовичем Толкачевым. Причины, приведшие к теме сегодняшнего разговора, они, в общем-то, для нас сегодня абсолютно очевидны. Ресурсоснабжающие организации в качестве объяснений, у них самые такие мощные и вроде бы всеобъемлющие объяснения — это более холодная зима и переход на 1/8, как мы называем, да, то есть оплата отопления по факту, только в период отопительного сезона. Да, разумеется, это имеет место быть, но вот по нашим, да и не только по нашим, вообще, так скажем, по экспертной оценке ситуации, эти обстоятельства могут объяснить рост на 20-30%, не больше. А вот те кратные платежки, которые вызвали, мягко говоря, недоумение у наших граждан, когда рост составил, если и 200, и 300%, конечно, ими не объяснишь. Этого недостаточно. Далее, продолжая перечень, почему это произошло, конечно, первым пунктом следовало бы назвать это совершенно неудовлетворительное состояние парка приборов, который называется узлами учета тепловой энергии. Это приборы либо неисправные, либо неповеренные, что в принципе это одно и то же, либо ненадлежащие содержащиеся, либо ненадлежащий съем информации неконкретной, либо их отсутствие как факт вдруг. То есть даже факты хищения есть. Неудовлетворительное состояние, конечно, это граница ответственности управляющей компании. Им жильцы доверили содержание и обслуживание этих приборов. Управляющие компании, как правило, я не скажу, что 100%, но в основном занимают здесь такую позицию. У нас нет специалистов, нам не хватает денег. Тоже не выдерживает критики этот аргумент, потому что вообще есть управляющие компании нормальные, которые находят и специалистов, которые и обслуживание этих приборов не вызывает никаких вопросов. Но в конце концов, знаете, мы к участию в рабочей группе привлекли специалистов Башкирского центра стандартизации метрологии, БашССМ. Они удрученно заявляют, что они вообще не видят у себя представителей управляющих компаний. Это организация, которая располагает просто уникальными специалистами, уникальным оборудованием, которым позволили бы вообще в принципе закрыть эти вопросы. Надо сказать, что в последнее время обратили внимание наши управляющие компании, что у нас такая структура есть. И еще, знаете, хотелось бы обратить внимание на некоторые лукавства со стороны ресурсоснабжающих организаций. Ведь при подписании акта готовности дома к отопительному сезону одной из сторон, которая подписывает этот акт, является ресурсоснабжающей организацией. Я не думаю, что БашРТС не имеет таких специалистов, которые не понимают, что они подписывают. Вообще, надо сказать, эта организация отличается вообще высокими компетенциями в своей области. И подписывать акт готовности при очевидной неисправности прибора, согласитесь, это со стороны ресурсоснабжающей организации, как я повторюсь, не иначе как лукавством выглядеть не может. Это одна часть проблемы. Вторая часть – это несоответствие площадей, которые подлежат оплате за отопление, факту, которым располагают жильцы. Уже на первых этажах у нас мало где остались, по-моему, жилые помещения. Да? Это коммерческие организации, офисы и так далее. И вот вдруг выясняется, что огромное количество случаев, непозволительное количество этих случаев, когда счета за отопление этих помещений предъявляются жильцам этого дома. И вы знаете, это, мало что факты не единичные, но вот эти отклонения, разница в площадях, они достигают сотен, а местами тысяч квадратных метров. Можете себе представить, что это себя представляет в рублях. На один дом это миллионы лишних рублей в платежки могут попасть. На большой дом, да. Это действительно так. Николай Анатольевич, какие изменения теперь, о каких изменениях мы можем говорить, что нужно делать? Так повелось, сложилась многолетняя практика таким образом, что когда
идет подготовка к новому отопительному сезону, а мы знаем, она начинается на следующий день после окончания предыдущего, да? Основное внимание уделяется, и в том числе контрольных органов. Это, ну мы знаем, если мы сейчас говорим об отоплении, это котельные, котлы, все, что в них находится, насосы, теплотрассы, идет опрессовка, ремонт того, что обветшало, замена того, что уже вообще пришло в негодность. Это все четко отслеживается. Ну и об этом, то, что здесь вроде бы более-менее все нормально, говорит тот факт, что обратили внимание в последние годы каких-то таких заметных крупных аварий, вот скажем, на территории Уфы, а мы в основном по Уфе говорим ведь, ну, не было. То есть здесь вроде бы все в порядке. А вот подготовка жилищного фонда к новому отопительному сезону, вот это звено, оно выпало из поля зрения, в том числе контролирующих организаций, и целиком оказалось, вы знаете, ну, я бы сказал, на совести управляющих компаний. Совесть, оказывается, есть не у всех. Вы указали, что с ресурсоснабжающими организациями идут переговоры. Да? Идут ли они на диалог и как идет вот это обсуждение? Ну, здесь я не могу пожаловаться на то, что нас кто-то не слышит, или об отсутствии диалога, или уход от острых вопросов. Нет, мы, кстати, встречаемся с представителями ресурсоснабжающих организаций не только на площадке вот нашей рабочей группы, но, вы, как, наверное, знаете, есть еще рабочая группа правительственная, межведомственная, которая функционирует, ну, как бы при Министерстве жилищно-коммунального хозяйства. Мы встречаемся и там с ними, диалог идет. Если говорить про количество обращений, жалобы от жителей, то сколько их поступило, сколько вот вы увидели, да, и какая часть из этих обращений была пересмотрена, ну, в окончательном виде по цене, по стоимости? Вы знаете, я бы не стал подводить черту под этим вопросом, да, потому что необходимо зайти в каждый дом и проверить, что там произошло. Мало что проверить, мало зафиксировать факт. Вот чем сейчас занимается в том числе и Госжилинспекция, просто денно и ночно, да. Мало что получить информацию, еще надо ее проанализировать, свести. Вы знаете, вообще на самом деле эта работа закончится не ранее к началу следующего отопительного сезона. По перетопам в итоге какие выводы сделаны по этой части? Вы знаете, я бы отнес эту проблему вот к первой части проблем, да, где я говорил о состоянии узлов учета тепловой энергии. Это тоже следствие. Перетопы – это следствие их некорректной работы. И более того, вы знаете, сейчас верстается, можно сказать, она уже существует, дорожная карта по подготовке жилфонда к новому отопительному сезону, и она предполагает старт 3-годичной программы по установке в многоквартирных домах устройств автоматического регулирования. Вот проблема перетопов, она должна уйти с ней. Нужно ли будет за это платить жильцам домов? Вы знаете, пункты дорожной карты, они сверстаны, но финансовая модель, она еще дорабатывается, и будет эта работа окончена буквально, наверное, вот на днях. День, два, три. Ну, источники, вот всех, там не только эти устройства автоматического регулирования, так называемого, там много чего другого. Но участвуют в этом будут, конечно, средства жильцов в части их платы за содержание. Ну, эти деньги, они так и так, как бы... Взимаются. Они были всегда, да. Другое дело, что не обращались внимания со стороны управляющих компаний по вот то, о чем мы говорим. Далее, предполагается все-таки более активно привлекать к этой истории средства регионального оператора по капремонту. Вообще, мы знаем, да, что вот те виды работ, которые может оператор, они определены рамочно и окончательно определяет собрание жильцов, что будет входить в состав капитального ремонта конкретного дома. Но вы знаете, хотя эти работы, скажем, по работе с индивидуальными тепловыми пунктами в частности, они входят в разрешенное число этих работ, но реально в предыдущие годы ничтожно малые средства направлялись на эти цели. Я думаю, вот получив урок прошедшего отопительного сезона, они будут использоваться более активно. Наверняка здесь понадобится, не наверняка, ну да, совершенно точно средства муниципалитетов. А насколько это дорогостоящее? И, конечно же, без господдержки со стороны республики здесь, в общем-то, вряд ли удастся обойтись в ряде случаев. Я возвращаюсь чуть-чуть назад. Финансовая модель сегодня пока формируется. Но это миллиардные затраты по городу Уфе.
Только по городу если Уфе. говорить, да. А какие еще параметры, Николай Анатольевич, дорожной карты? Да, закупка когда должна производиться? С началом отопительного нового сезона, либо после? Вот какие еще цифровые показатели, может быть, там, сроки? Ну, сроки, они, все виды работы, они не выходят за пределы сентября месяца. Основные, ну так, более-менее, так, если этапно рассматривать реализацию дорожной карты, да, то это будет где-то, мы что-то существенное увидим в середине мая, затем мы в следующий раз что-то чувствительное увидим в середине июля и окончательно работа в конце сентября. Ну, говорить о каких-то там рублях цифр, ну, сейчас немножечко рановато еще. По управляющим компаниям вы уже отметили, что многих из них сложно назвать профессионально работающими. Да? Какие последствия вся ситуация вот, с платежами по отоплению может иметь для них? Вы знаете, вообще по существующему законодательству ответственность предусмотрена, в том числе в рамках КАПа, Кодекса административных правонарушений, да? Но эти санкции, они, вы знаете, они просто ничтожные. Ну, управляющая компания, которая оперирует оборотами там, в сотни миллионов рублей, да, штраф для должностного лица в 20 тысяч, а для юридического лица в 50 тысяч, ну, как бы, заплатим, не обеднеем, да, получается. Вот, конечно, ситуация неправильна, поэтому Госжилинспекция, Госкомитет по жилищно-строительному надзору вышел с законодательной инициативой по внесению изменений. На рабочей группе и на экспертном совете профильном при нашем комитете мы эти вопросы обсудили. И Госсобрание выступило с законодательством. Это федеральный закон. Это Госдума, в конечном счете. Да? Мы сформулировали изменения, которые бы хотели в связи с этим видеть в КАП. Конкретизируя, там вот эти штрафы на должностных лиц и юрлиц должны вырасти, ну, кратно. Ну, грубо говоря, 30 тысяч должны превратиться как минимум в 300. И вот и сейчас вот эта наша инициатива находится в Совете законодателей. Ждем результаты этого обсуждения. И если коротко, над чем сейчас работает рабочая группа Госсобрания вот по ситуации с отоплением, да, на что направлены в первую очередь действия? Вы знаете, вот я бы повестку нашей рабочей группы я бы на 3 части разделил. Да? Извечный вопрос, кто виноват, второй вопрос, что делать, и третья часть, это, собственно говоря, делать. Ну, кто виноват, мы вот только что вот об этом побеседовали, да? Что делать? В принципе, сегодня тоже очень понятно, вот в рамках, вот, если мы реализуем вот эту дорожную карту по подготовке жилфонда, вообще это есть решение проблемы и гарантия неповторения ситуации в последующем. Вот, но это трудно сделать. Это и деньги, и технически. Вообще, на самом деле, это сложно. Ну, а третья часть повестки, это, собственно говоря, делать. Мы не являемся органом исполнительной власти, но обеспечить депутатский и парламентский контроль за реализацией дорожной карты, это в наших силах, мы этим будем заниматься. Невозможно, возможно, Николай Анатольевич. Я надеюсь. Думаем, порядок все-таки наведут. Спасибо вам большое. Это была программа «Интервью» в эфире главного телеканала Республики. Мы обсуждали ситуацию с платежами по отоплению. Не переключайтесь, оставайтесь вместе с нами.